зрители моего канала. Я Макс, играть жестко пипец. Сегодня с вами будем играть в эту игру. Так. Йоу. Я его заново закачал. Просто заново закачал. Вот. Сейчас я перезайду. Сейчас. Итак, вот я уже зашел в игру. И ну уж что уж. Так. Подключение. Давайте все видим, лучше поиграем. Потому что, лагает сейчас жестко вообще. Очень жестко лагает. Так. Так. Ну, сейчас изи сейчас будет. Так. Почти прям на этот. Изи. Значит, другое оружие. Мы потом будем, кстати, другой режим играть, Death, кажется, называется. Город смерти или что такое вроде. Я не знаю точно. Так. Нафиг. Нафиг. Сейчас вот. Блин, да? Изи. Вальми кашка. Так. Сейчас. Давайте уж выйдем. Что-то тупо же. Так. Ну, уже, кстати, начинает. Ай, блин, нет. Так, заходим в сервера. Где-то. Ай, блин, нет. Где? Дизматч. А, вот Death. Так. Сюда нажимаем. Подключение. Я напишу. Я снимаю. Сейчас я напишу. Сейчас я снимаю. Вот. Все. Я снимаю. Что не подует. Я снимаю. Интересненько. Так. И что? Мы напишем, да не что. Да. Что? Напишем. Вот так мы его напишем. Минус. Кто прот? Ну, это не я. Конечно. Я. Блин. Вот петух. Вот реально про. Вот петух про. Кто про? Ставьте плюс. Ну, и поставь плюсик. Ну, так и без камеры, так ты игра. Ну, ты без камеры я играю. Очень даже. Так. Красный бдик. Опять. Ну, дела. И... сейчас напишу... блин. Скажите привет. Ну-ка. Что не слышит? Или напишите. Блин, зачем я так сказал вообще? Чуть не упал. Привет, YouTube. Молодцы. Вы видео. Сейчас я напишу. Сейчас. Так. Вы видео.
реально видео. Бля, лагает пипец, реально. Так. Ура! Да, молодца. Так. Блин, чуть не петь не было. Ура! Так. Сейчас я напишу. Твою карту. Сейчас. Год на мою карту. Чего тупите, блин? Вообще пипец. Так, теперь сюда. Блин, ну, знаете, вот покури вообще. Так, сейчас напишу. На мою карту. Сегодня сходка. Сейчас. О, блин. Го. Го. Блин, забыл. Го. Окей. Сейчас напишу название. Так. Так, сейчас напишу. Сходка. Название сходка. 55. Пароль 224. Так, название сходка 55. Название сходка 55, пароль 224. Ну, они не хотят. Окей. Ну ладно. Блин, с радостью. Да блин, ты забыл. Надеюсь, хоть кто-то поймет. Так, давайте. Сейчас вы и зайду. Так, одна смерть. Ну, да. Так. Давайте что, зайдет на карту. Так, создать сервер. Создать сервер. Так, охотник, все. Do you know the way that you got the moves? Do you know the way? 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 Уже имя за это, что ли? Ладно. Сейчас. Да ладно. Пойди. Серьезно? Вот.
Сходка. Сходка. 55. Пароль. Пароль у нас будет 225. Давайте. Ну и дуэк на дубай давайте. Дую на дубай. Do you know the way that you got the moves? Do you know the way? Так. Загрузка. Ну я буду заказывать. Ну так интересно за них играть. Ну и а где чуваки? Ладно, еще подожду, давайте. Всем привет, с вами Макс, опять снова. И наконец-то хоть кто-то произошел. Вот. Ну, короче, пошлите вот, ну, играем. Конечно, лагается камера. Ну ладно. Буду снимать 15 минут, кстати. Сразу 15 минут. Блин. Да? Не везу. О, блин. Это тупо. Сейчас. Так, давайте будем его здесь ждать. Вот в смысле, вот читер, что ли. Я вот здесь снимаю вообще тупо. Сейчас. Сейчас я буду брать, подождите. Так, короче. Ну, сейчас я уже его убрал. Немножечко. 2 кило есть. Так, давайте я напишу. Мир. Мир. Оставь. Мир давай. Я сейчас напишу. Мир давай. Так.